Здравствуйте. Арт-кафе «Господин Ветер» приветствует вас. Сегодня у нас в гостях гость из города Усмани, Липецкой области. Замечательная поэтесса Инна Ларина. Инна, здравствуй. Здравствуйте. Ну что ж, вот ты знаешь, я так тебе маленькую тайну выдам. У меня есть в этой жизни любимая трасса. Называется она Ростов-Дон. Чаще всего в этой жизни, ну, последние, скажем так, 10 лет мне приходится ездить именно по этой трассе. И не только потому, что я езжу отдыхать на юг на машине, а еще и потому, что там есть, на этой дороге, есть замечательный фестиваль, который называется «Серебряный родник». Вот. Мы сегодня будем говорить и об этом фестивале, и о твоем творчестве. А сейчас я хочу по традиции начать нашу встречу с песни. Вот в этом году, в сентябре, был я в скверном городишке, который называется Тамань. Ну, так писал о нем Михаил Юрьевич Лермонтов. И сидел я под памятником Михаилу Юрьевичу Лермонтову, а вдалеке, у самой кромки синего моря, тоненькая хрупкая девушка в белом платье стояла на камне и играла на флейте. И у меня родилась песня. Спит на море Натали флейта, спит на море Натали с ветром, как немыслимо его ложе, как ей страшно от любви, Боже. Спи спокойно, не болят раны, не разбудит он тебя рано. Он пойдет один гулять в море, на заре соль пополам с кровью. Это море навсегда небом соткано, этот берег осыпается в века. Натали, это кем же подоткнуты одеялом под стан облака? Натали, это кем же подоткнуты одеялом под стан облака? На заре боль пополам синью, будет синяя боль волной снимет, как он выйдет из воды птицей. Он всегда тебе таким снится. Но откуда этот страх древний, самый первый от самой Евы? Ты еще не поднесла флейту, но уже не развернуть ветер. Это море навсегда небом соткано, этот берег осыпается в века. Натали, это кем же подоткнуты одеялом под стан облака? Натали, это кем же подоткнуты одеялом под стан облака? Пусть совсем простынет чай в кружке, у нее отныне свой Пушкин, как просолена его кожа, как ей страшно за него, Боже. Он не брит и пьет вино жадно, шутки грубые, как жесть, ладно, но зато спокойно спит флейта, у нее отныне свой ветер. Это море навсегда небом соткано, этот берег осыпается в века. Натали, это кем же подоткнуты одеялом под стан облака?
Натали, это кем же подоткнуты одеялом под стан облака? А у нас в гостях Инна Ларина, которая замечательно пишет стихи. Инна, твой ответ. Я с тобой возвращаюсь в былое. Я тону в тех загадочных днях, где уснувшие ивы в поклоне и рассвет на лазурных конях, где скамейка, как пристань влюбленным, и фонарь у дороги разбит. По тропинке иду, протаренный, ничего нам теперь не грозит. Ни печаль, ни разлуки, ни встречи. Мы с тобой победили беду. Ты накинешь мне куртку на плечи, я завтра, согревшись, пойду. Молодец. Ну что ж, давай поговорим о фестивале «Серебряный родник». Я в двух словах. Я был у вас не раз, и меня что потрясло? Во-первых, само место. Ведь Усмань, насколько я помню, это когда-то была богатырская застава, да, и вот мне показали татарский вал, эти надолбыши, засыпанные грунтом, и вообще вот сама земля, боевая земля, земля, политая кровью, вдруг неожиданно дает просто какое-то многоцветие замечательных фестивалей, замечательных праздников литературных. Я никак не могу, так сказать, объяснить этот феномен. Как на твой взгляд? Ну, на мой взгляд, если говорить о фестивале «Серебряный родник», то когда в 2001 году я в первый раз попала на Всероссийский Грушинский фестиваль, то поняла, что почему бы не проводить такие фестивали в Усмани? Не такие, конечно, но хотя бы, да, с чего-то по масштабу, начинать. да. Самое главное, качество, а не масштаб. Да. Ну, и, в общем-то, когда у меня родилась эта идея, я обратилась за помощью к редактору газеты, к сожалению, сейчас его нет, Николай Николаевич Страхов, местной газеты «Новая жизнь» усманской. Помогли другие ребята. У нас дело в том, что в Усмане существует литературная студия «Родники», и, в общем-то, все взялись за это дело. Всем идея очень понравилась, потому что литература и общение с другими молодыми поэтами, музыкантами, я думаю, что дает свои плоды в любом случае. И так родился фестиваль «Серебряный родник». Слава Богу, что продолжает жить до сих пор. В общем, ты считаешь, что все-таки, вот ты сказал, вот литераторы, музыканты, все-таки ты считаешь, что авторская песня должна существовать внутри литературного процесса? Я думаю, что да. И за счет этого, да, вот этот вот расширяется формат, и вот просто меня удивило, что уровень конкурса, во-первых. Ну, начнем с того, что и ты была когда-то финалисткой «Осиянного слова» и была впервые в переделке, но сейчас ты уже как гость приезжаешь, да? А меня удивило еще, что еще есть ребята, которые, в общем, приехали на финал и выступили там достойно и были отмечены. То есть, ну, допустим, тот же Гена Комаров, да? Вот. Сама Усманская земля дает вот это вот, ну, совершенно невероятный такой вот энергетический заряд. И это с чем это связано? Это черноземье? Или там когда-то заканчивалось крепостное право? Вот ты как-то себе это пыталась объяснить? Ну, на самом деле, многие говорят о том, что на Усманской земле очень много творческих людей.
Когда я начинала писать стихи, в редакции местной газеты работала Эмма Меньшикова. Она сама поэт, член Союза писателей России. И когда я пришла в редакцию, то там уже, так скажем, были состоявшиеся люди, которые впоследствии уже помогали в развитии, в литературном развитии тем, кто молодым ребятам, которые приходили. И в итоге организовалась такая вот литературная студия, которая продолжает жить по сей день. Приходят новые ребята. Ну, разумеется, кто-то уезжает в область, кто-то уезжает еще дальше. Но, тем не менее, постоянно пополняется. И, наверное, может быть, именно то, о чем вы говорили, вот такое количество народа, да, связано именно с тем, что постоянно вот это вот кипит, да, литературная жизнь в Усмане. Угу. Ну, то есть маленький городок, 20 тысяч населения, делает свой фестиваль. Но, по-моему, это чудо какое-то, потому что... Нет, я понимаю, когда областные центры проводят фестиваль, я понимаю, когда там в Москве проходит фестиваль, но когда город с населением в 20 тысяч делает фестиваль, и об этом фестивале знает вся страна, я считаю, что это большая победа. Но мы немножко отвлеклись, как бы вот заговорили на тему фестиваля. Давай вернемся к твоим стихам. Часы остановились на 12. Уехала, куда глаза глядят, я спутница дорог и безвозвратности. И дверь не запираю, уходя. Мой дом открыт для каждого прохожего, для каждой птицы, каждого зверька. А я живу пейзажами дорожными, где ветер свеж и пишется строка. И если вдруг не справлюсь с управлением, не поминайте лихом, чему быть. Уехала в 12 в воскресенье, и некому меня остановить. Замечательно. Вот ты была на финале «Осиянного слова» в Переделкино. То есть там, где уже собираются лауреаты с других фестивалей, с других регионов, отобранные. Вместе с тобой были тоже ребята из Усмани, которые стали лауреатами на Усманском фестивале. Кстати говоря, «Серебряный родник» стал частью большого проекта «Осиянное слово». Да? И люди получили возможность приехать в Переделкино. Вот твои впечатления. Мои впечатления великолепные, потому что... Но то, что вы там смеялись без умолку... Наверное, этому способствовала сама атмосфера, потому что там действительно замечательно. На самом деле, я считаю, что нам очень повезло, потому что, во-первых, те люди, да, которые были вместе с нами, те мастера, которые оценивали, да, наши произведения, это очень большое подспорье, потому что, наверное, не каждому удается возможность попасть на уже всероссийское такое мероприятие крупное, и их советы нам очень пригодились, и это очень ценно, потому что, ну, действительно, не каждому удается туда попасть, и хочется приезжать туда вновь и вновь, потому что, допустим, вот я уже была там несколько раз, да, прослушаешься у одного мастера, да, почитаешь свои стихи, потом уже хочется узнать, как отреагирует на твои произведения другой мастер, то есть поэтому очень замечательно. Мне очень бывали мнения противоположные? Бывали противоположные мнения, да, бывали, но я считаю, что это нормально, потому что у каждого же своя оценка, поэтому это даже в какой-то степени помогает. Ну, а ребята как вот завелись вообще? Вот они побывали на «Осиянке», вернулись домой, завелись, захотелось им писать. Какие-то открытия они для себя сделали. Вот это ведь лично для меня, как для председателя жюри и организатора, то есть, собственно, этого форума, очень важно, чтобы люди, потому что бывает так, приезжают, вроде все хорошо, но почему-то не пишут. А бывает наоборот, возвращаются, прессанули там хорошо на мастер-классах. Вот у нас был такой случай, когда один молодой человек говорит, через год его прессанули, то есть он никем не стал, ничего не занял, ну, скажем так, разобрали. А через год на следующем финале он становится лауреатом и выходит на сцену
и говорит, вот, Алексей Ильич, спасибо вам большое за то, что вы меня так жестко разобрали в прошлом году. Я, говорит, полгода не писал. Но зато, говорит, после этого из меня как из рога изобилия. Я вот к чему я сейчас говорю, чтобы у ребят появилось желание писать, творить, может быть, расширять какие-то жанровые границы. Безусловно, появилась, причем я даже не ожидала, что с таким рвением они приедут и начнут искать какую-то литературу, которую мастера советовали, читать и поэзию, и прозу, то есть разных авторов, потому что иногда люди замыкаются на каких-то определенных, да, то есть как бы на классике. Вот. А здесь еще и современная литература, о которой тоже нужно знать. Поэтому они очень даже молодцы. Я считаю, что они молодцы, потому что они идут вперед. Все-таки, конечно, это все зависит от человека. Одни приезжают на какие-то конкурсы, фестивали только за местом каким-то призовым, да, а другие приезжают именно получить какой-то совет, чтобы развиваться дальше. Вот, хотя одно другое не исключается. Да, да, действительно. Усманские ребята все-таки приехали, они не боялись критики, воспринимали ее совершенно хорошо. Вот, и она им, я считаю, даже помогла. Адекватно, да. Да. Ага. Но поскольку ты теперь уже часть тоже современной литературы, то, может быть, стихотворение? Я вспоминаю сейчас, наверное, прочту стихотворение, которое называется «Когда приеду». Тот же запах освежает зарю, тот же снег каскадом падает вниз. Я с тобою о любви говорю, выражением во сне наших лиц. И струится над затихшей рекой зимней проседью воздушный туман. Мне бы справиться с нависшей тоской над бездонной глубиной своих ран. И цепочка уходит следы по бескрайней простыне января. Кто же вспомнит про меня, как не ты? Кто же вспомнит про тебя, как не я? Пусть останется тот запах зари, тот каскадом уплывающий снег. Ты со мною о любви говори, даже если это будет во сне. Давай вернемся к фестивалю «Серебряный родник». Вот какие вообще перспективы ты сама для себя наметила в развитии этого фестиваля? Что вот, на твой взгляд, не хватает, и чего бы хотелось? Ну, я считаю, что прежде всего очень хочется, чтобы было больше участников на фестивале. Причем для меня, я очень рада, то, что на «Серебряный родник» приезжают ребята, ну, абсолютно из разных уголков России, из Канска, и даже из Германии. У нас был участник из Челябинска, да, то есть Тамбов. Ну, понятно то, что Липецкая область, да, Задонск, Грязи, другие города. Воронеж, тоже воронежцы очень поддерживают «Серебряный родник», молодцы. Хотелось бы массовости, хотелось бы участников, новых гостей. Из этого, наверное, складывается хороший, качественный фестиваль, я думаю. Меня что, вот как ты стала говорить о том, что, значит, гости из разных уголков, и как раз на последней сеянке, на финале, значит, был мой друг, один из ведущих мастеров, вот, Дима Коржов из Мурманска. И он подходит ко мне и спрашивает, а кто-то там все время смеется? Я говорю, да это ребята из Усмани. А говорит, почему они все время смеются? Да они, говорят, с Черноземья, у них все хорошо, палку втыкай, телега вырастает. Чего им еще не смеяться? Коржов почесал голову и говорит, да, пожалуй, я хочу приехать в Усмань на фестиваль. Вот какая реклама, оказывается. Надо посмеяться, да? И люди хотят приехать на фестиваль. Ну вот теперь и Мурманск будет присутствовать на фестивале «Серебряный родник». По-моему, это замечательно. Это очень хорошо. Да. Если у Дмитрия не поменяются планы, это будет вообще великолепно, и мы будем рады видеть его у нас на Усманской земле. Да, мы не позволим это сделать. Поменяться его планом. Скажи, пожалуйста, вот в двух словах, а кто ты по профессии? У меня несколько профессий. Первая профессия у меня педагог театральных дисциплин. Я закончила театральный факультет Липецкого областного училища искусств имени Константина Николаевича Гумнова.
потом факультет журналистики Воронежского государственного университета. И последняя профессия, она, в общем-то, не имеет никакого отношения к творчеству. У меня конная профессия, я тренер. Вот так вот. То есть не филолог, не учитель литературы, да? Вот так вот. Тренер конного спорта. Вот, занимается поэзией. У нас в России вот это вот... Только так и может быть. Но поскольку мы говорим сегодня целый день о литературе, о поэзии, о замечательном фестивале «Серебряный родник», то а времени осталось немного. Можно я закончу нашу встречу как раз песней, ну, отчасти на тему русской поэзии. Преломилась средой неделя, отступила хандра, и вот я иду под осенним хмелем, не вписавшийся в поворот. Весь как тонкий сосуд стеклянный, только тронь зазвенит нутро. И нашарил в моем кармане ветер мелочи на метро. Летит на грудь кленовый лист, качается туман, и я на воздухе повис, как тютчевский фонтан. Какое небо, милый Бог, ты мне нарисовал. Кленовый лист летит на вдох, кленовый лист летит на вдох, на выдохе пропал. И кружат золотые птицы, осень — это глаза твои. Но давай же друг другу сниться, может, так мы себя продлим. Собери же по букве стаю и в подлунный отправь полет. Как и ты, я благословляю не вписавшихся в поворот. Летит на грудь кленовый лист, качается туман, и я на воздухе повис, как тютчевский фонтан. Какое небо, милый Бог, ты мне нарисовал. Кленовый лист летит на вдох, кленовый лист летит на вдох, на выдохе пропал. Какое небо, милый Бог, ты мне нарисовал. Кленовый лист летит на вдох, кленовый лист летит на вдох. А у нас в гостях сегодня была замечательная Инна Ларина из города Успани. Инна, спасибо, что нашла время и приехала к нам в арт-кафе. Ну, теперь дорогу знаешь. Ждем тебя всегда. Спасибо и вам, дорогие телезрители. До новых встреч.